Итак, сейчас зажигается костер. Он уже горит. Костер уже горит. Вот он. Я? Нет, ну она, видишь, дебил, блин. Давай, костер, гори. Вот там. Он дымит. Дымит. Мне же ничего не видно. Дымит. Не загорается костер. Олег Леонидович делает вторую попытку. О, вон снизу пошел гореть. Да я сам буду здесь снимать, я прям тебя нарежу. Во, разгорается костер потихонечку. Снизу подожгли. Разгорается. Так, это, короче, теперь даже не видно. Дайте просто целый рожек и все. О! Это пока что еще не на полную. Сейчас кинут усиление огня. Что, кино снимаем? Да. Да ладно. Во! Потом скинешь мне? Желание Чё загадали? Я бы вообще точно Ага. Загадываем желание, ребята. Загадываем желание. Загадываем желание. я уже загадала. Самое Скинешь главное, потом, чтобы окей? желание было искреннее. А другим говорить можно? Сейчас все будет, ребят. Нет, нельзя. Вот. Пионерский костер. Сколько искр. Прыгни, Владик, мне с тобой ничего не видно. Я что, думаешь, у тебя телефон с тобой нет? Да? Дождь полил. Дождь полил. Ты еще... Полил дождь. Я это видео. Ребят, дождь полил. Я в курсе. Как костер, так дождь, да, Саня? Да. Нечестно. Надо фотку сделать. У меня на видео фигня. Вообще-то я это видео делаю для мамы, а не для тебя. Скинешь? Ага, я сейчас буду говорить речь для мамы. Я выключу ее. Блин. Вот все, костер еще сильнее и сильнее. О, пицца. Начинают раздавать пиццу. Пицца. Вот, все. Уже почти к нам подошли с пиццей. Уже дали жареные сосиски с хлебом. Валера, сосиску хочу. О, как красиво. Все, костер теперь очень сильный. Очень сильный. Пицца! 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 Влад! Влад! Будь человеком. Вот, пицца. Пицца. Не могу. Нам подавайте. Один берите. Поближе. Вот, пицца. Я думаю, А можно еще одну? все. Пока нет. Очень вкусная. Да. Леша! Эй, Кирилл, дай Ярик. Успокойся, сейчас все возьмут. А где Денчик?
Погодь, сначала сидим по одной пицце, а потом разделим оставшуюся. Я медленно ем пиццу. Костер стал еще сильнее. Скоро мне начнут вручать грамоты. Мария Евгеньевна сказала, что у меня есть почетные места. Нет, я не буду еще одну. Ну, вам пиццу раздают. Сколько искр? Кто будет сосиски? Я. Кому не холодно? Тепло от огня. Сейчас загар получим. Все, вручать грамоты. Свяжусь с вами после того, как мне вручат грамоту. Раз, два, три. Раз, два, три. Костер еще сильнее. Клевый музон. Все, реклама.